Всем привет, я Марина и с вами Школа Сакрамел. Один из самых популярных видов маникюра – комбинированный, где совмещается работа аппаратом и ручным инструментом. В этом видео покажу подробно и в макро-деталях, как его правильно выполнять. Я уверена, будет интересно, смотрите видео до конца, подписывайтесь на канал, поехали! Перед тем, как приступить к процедуре маникюра, совершаю диагностику рук, кутикулы клиента. Вижу, что кутикула тонкая, боковые валики влажные. Все это говорит о том, что нам отлично подойдет комбинированный маникюр. Перед тем, как приступить к работе аппаратом, приподнимаю кутикулу при помощи пушера. Сначала лопаткой отталкиваю кожу и затем прямоугольной частью небольшими поступательными движениями вычищаю птериги. Такой метод обработки на сухую поможет нам меньше работать аппаратом, фрезой, а значит меньше риск возникновения пропилов на ногтевой пластине. Если кутикула сильно селится на ногтевую пластину, тогда используйте не пушер, а апельсиновую палочку, она будет более бережно приподнимать ее. Важно, что наш пушер должен свободно скользить по ногтевой пластине. Если он упирается во что-то, в такой жесткий огрубевший птериги, то, возможно, это не птериги, а пропил от предыдущего маникюра. Хочу обратить внимание, что всегда при такой тонкой, влажной кутикуле у клиентов самые опасные зоны – это синусы. В них будем фрезой работать крайне аккуратно, чтобы их не поранить. Следующий немаловажный момент, какую использовать насадку для этого и какой подобрать абразив. Вижу, что кожа у моей модели тонкая, близко располагаются капилляры, соответственно выберу насадку с красной насечкой. Данная насадка называется пламя, потому что по форме она напоминает пламя свечи. Для мастеров она наиболее удобна для приподнятия кутикулы, обработки боковых валиков, так как имеет большую рабочую поверхность. Диаметр насадки 0,21 или 0,23, что составляет 2,1-2,3 мм. Если ногтевая пластина у клиента не глубоко посажена, боковые валики не выступают, то можно использовать диаметр 0,23. Но если валики объемные, лучше взять насадку диаметр 0,21. Вдоль визуально делю ноготь пополам. Ставлю от середины насадку по диагонали, таким образом, чтобы кончик заходил под кутикулу. И плоскостью насадки совершаю небольшие поступательные движения по 2-3 мм. Сделала движение 2 мм и снова вернулась на шаг назад. Таким образом, каждое движение обеспечивает чистоту кармана под кутикулой. В синусе работаю короткими движениями, насадку прижимаю к коже. Движения должны быть четкими и быстрыми. При долгом движении вы можете его поранить. Не совершайте длинных движений в пазухе. Запомните, чем длиннее движение, тем глубже насадка в ногте и больше риск пропилов. Для того, чтобы обработать кожу в боковой пазухе, мне нужно повернуть палец клиента на бок, очень хорошо отодвинуть боковой валик и идти насадкой по коже, не касаясь ногтевой пластины. Если касаться ногтя, со временем это приведет к трещинам в точках вроста, из-за того, что боковые стенки истончаются. После того, как прочистили боковую стенку, приступаем к обработке бокового валика. Совершаем пузиком фрезы движение в бок и перпендикулярно вниз, чтобы счистить сухую кожу. Если у клиента очень сухие боковые валики, используйте другую насадку с синей насечкой. Это может быть пламя, это может быть конус и любая другая фреза, которой вам удобно работать. По такому же принципу, продолжая приподнимать кутикулу, обрабатывать синусы, боковые пазухи и валики на других ногтях. Все левые стороны в положении форвард. Для того, чтобы обработать синус, я поворачиваю палец на бок, чтобы насадка шла по коже, а не касалась ногтя. Важно очень хорошо оттягивать кожу в каждом участке, где вы ее обрабатываете. Если во время обработки боковых валиков клиенту неприятно, горячо, понизьте количество оборотов.
После обработки левой стороны переключаю направление вращения реверс и приступаю к обработке правой на такой же скорости в положении реверс. На этот раз фрезу располагаю параллельно кутикуле и плоскостью насадки еще больше ее раскрываю и отодвигаю. Часто вопрос, можно ли касаться ногтевой пластины? Да, потому что на ней находится птериги, пленка, которая стелится на ногтевую пластину, но никакого сильного давления быть не должно. В правом синусе нам неудобно совершать обработку несподручным мастерам-правшам. Мы можем взять пальчик верхним захватом и по диагонали оттянуть кутикулу, и тогда данная область нам будет доступна, мы будем видеть, с чем работаем. Перехожу к боковой пазухе и шлифую боковой валик. От влажной кожи насадка намного быстрее забивается пылью. Для того, чтобы ее прочистить, я насадкой на скорости пронзаю боковую часть бафика, и она очищается. Продолжаю обработку на остальных ногтях с правой стороны в положении реверс. Чтобы не было горячо, постоянно перемещаю насадку на одном месте, не задерживаюсь. Не стоит бояться оборотов 15-17 тысяч, не ставьте меньше, потому что наоборот увеличится вероятность пропилить ногтевую пластину. Насадка не скользит по поверхности, а зарывается в нее, образуя пропилы. Если при обработке в боковой пазухе вы видите что-то белое, не стоит переусердствовать и перетирать кожу или пилить по ногтевой пластине. Возможно, это просто пыль, и после того, как клиент помоет руки, ее не будет. Если выпиливать это белое на 100%, то может возникнуть боковой анихализис, отхождение ногтя от ложа сбоку. Я работаю с подставкой. Свет светит под кутикулу, я вижу мою обрабатываемую поверхность. Это очень важно. Многие мастера работают вслепую, не видят обрабатываемую поверхность, из-за этого происходят пропилы. Таким образом должна выглядеть кутикула перед срезом режущим инструментом. Кутикула отделена, карман чистый, ничего не мешает для того, чтобы ее срезать. После того, как приподняла кутикулу, мне очень нравится забафить поверхность ногтей бафиком. Он уберет еще некоторые частички кожи, возможно, которые вы не доработали на этапе аппарата. Для среза я использую ножницы-твизеры. Они работают по принципу пинцета. На них намного легче перейти с кусачек. Срез получается единый, без заусенец. Нижнее полотно лезвия я завожу под кутикулу и прячу его там. Во время среза ножницы нужно держать перпендикулярно ногтевой пластине, не заваливать их на проксимальный задний валик и наоборот на ногтевую пластину, так мы не достигнем нужного нам результата. Срезаю кутикулу по 2-3 мм. Если ножницы не скользят под кутикулы, а стопорятся, это говорит о том, что часть кожи еще осталась налипшей к ногтевой пластине. Ножницы не достаю из среза, для того, чтобы не было заусенец. Поворачиваю палец навстречу срезу. Когда планирую закончить срез, кончики лезвий поднимаю наверх, и кутикула сама отпадает. Не отрывайте ее, потому что в этом месте будет заусенчик. Если остались мелкие заусенцы, дорабатываем их, но очень аккуратно, чтобы не порезать. У меня на канале есть подробное видео о том, как выполнять срез кутикулы ножницами. Нравятся мои ролики? Хотите знать больше о маникюре? Предлагаю присоединиться к обучению и получить доступ к базе знаний школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов для начинающих и опытных мастеров по цене одного, с получением сертификата. Теперь они доступны по всему миру. Для подробной информации переходите по ссылке в описании. После этапа среза кутикулы приступаю к приданию формы.
нахожу самую короткую ногтевую пластину или тот ноготь, где самое длинное ногтевое ложе, и начинаю опил с него. Форму мы выбрали квадрат. Пилку ставлю перпендикулярно к торцу ногтевой пластины, совершая длинные движения в обе стороны. После этого кладу палец на бок, завожу пилку под ногтевую пластину, чтобы от точки вроста была прямая линия. И на другую сторону. Смягчаю немного углы, отворачиваю руку от себя и проверяю на симметричность. Ставлю ногти кутикула к кутикуле и сравниваю между собой. 3 ногтя должны быть одинаковые по длине, но в случае, если ноготь шире, можем увеличить длину на 1 мм. Чтобы убрать остатки от опила, я прохожусь бафом под ногтевой пластиной. Убираю пыль, обезжириваю ногтевую пластину и можем любоваться результатом комбинированного маникюра. Наношу дегидратор на всю ногтевую пластину, чтобы подсушить, и праймер для улучшения сцепки. По небольшим расслоениям на ногтевой пластине вижу, что предыдущий гель-лак отслоился, поэтому этап праймера не пропускаю. Так как ногти у моей модели крепкие, я выбрала базу Uno Strong. Выполняю выравнивание. Ставлю пальчик немного вниз, чтобы материал не затекал на кутикулу. И сначала в 3 движения прокрашиваю, увлажняя ногтевую пластину. Набираю совсем небольшую каплю для выравнивания, потому что архитектура ногтей моей модели и так идеальная. Небольшой объем поможет гель-лаку дольше держаться, а ногтям не ломаться. Разравниваю материал по бокам. При необходимости подравниваем блик тонкой кистью. Если блик ровный, отправляю в лампу на просушку на 60 секунд. Выполняю выравнивание по такому же принципу и на других ногтях. Сегодня я выполню на ногтях очень симпатичный, но простой дизайн. Основной цвет у меня будет голубой, Lovely 52. Перед покрытием цветом хорошо отталкиваю кутикулу, чтобы прокраска была под нее. Палец модели располагаю вниз, чтобы не было затеков. Прокрашиваю центральную часть ногтевой пластины, боковые. После этого ставлю кисть таким образом, натягиваю кутикулу. Смотрю, чтобы свет светил именно под кутикулу, и веерным способом прокрашиваю под кутикулой. Длинными движениями разравниваю цветное покрытие. Просушиваю в лампе. Наношу второй слой уже более плотно. На этом этапе уже веерно не прокрашиваю кистью под кутикулу, потому что цвет туда самостоятельно затечет по глубоко прокрашенному первому слою. Цвет разравниваю всегда только длинными движениями от кутикулы до свободного края. И кисть должна лежать параллельно ногтевой пластине. В таком случае получится нанесение ровное, без проплешин. На палитру ставлю темно-синий гель-лак. У меня есть специальная щетка, которая предназначена для создания дизайна с точками. Макаю щеточку в гель-лак и несколько раз отжимаю об палитру. И ставлю точки на поверхность. Тонкой кистью дополнительно еще ставлю капли в тех местах, где мне нужно. Иногда такой дизайн называют эффект перепелиного яичка. Отправляем на просушку в лампу. В области кутикулы дополним дизайн блестками. На палитру ставлю небольшую каплю жидкой базы и в нее добавляю блестки. Перемешиваем. Вместо блесток вы можете использовать золотой гель-лак, хлопья юки, фольгу, все что угодно. У меня в арсенале большой выбор сухих блесток. Я уверена, у вас, у многих тоже. И часто мы не знаем, куда их можно применить. Так вот, для таких дизайнов это отличный способ. Получившимся материалом выполняю у кутикулы треугольничек. Не выкладывайте очень объемно, чтобы потом это перекрыть топом и ничего не топорщилось. Дизайн просушиваем в лампе 30 секунд. И перекрываем топом без липкого слоя. Те, на которых дизайн, перекроем матовым.
Если у вас было выравнивание ногтевой пластины, то в конце, после просушки топа, вы можете подпилить свободный край для того, чтобы придать ему четкости. Вот что у нас получилось. Ставьте пальчик вверх, если нравится результат. Применяйте данную технику, я уверена, все получится. Всем успехов в работе. Пока-пока.